Нет, это все равно это есть орехи. Вот Белореченский Майкоп, который поезда ездят. Ну, там уже все орехи, не обману, там как берешь, вот, ладонями раз, они ломаются сразу, как баранка. Это, во-первых, недорого. Сейчас 55 рублей 100 грамм стоят орехи в Москве. Да, в Москве. Турецкие орехи. 100 грамм. Ты ошибаешься, потому что это килограмм. Килограмм такой цены не стоит. Продукт 29 рублей стоит 100 грамм. Это в каком районе? Ну, есть разные районы, по-разному продают. Нет, ну все равно. В Черемушках, например, в Москве, Черемушках, там дешево орехи. Они с Украины привозят, хорошие тоже. Да, сколько дешево? Сейчас вес за 100 грамм. Нет, там на рынке люди, которые там оттуда дешево закупают, они не так уж и там. Надо было у него очищенные взять. 200 рублей у него очищенные были. Это намного дешевле получается. В Сочи за 700 можно взять чищенный. А вот он 200 рублей давал, большой пакет прям чищенный. А я ее взяла за такие
Совершается посадка на пассажирский поезд 468, адрес Смоленск. С третьего пути отправляется скорый поезд 284 Сочи-Москва. Будьте внимательны и осторожны. Желаем вам доброго пути.